фиксаторы ГРМ от бренда HD. Модель это HD 06010. Подходит для каких автомобилей? Renault, Opel, Nissan. Nissan 2.0, 2 и 3. Потом Opel Movana с 2010 года 2 и 3 CDT. Vivaro с 2006 года 2.0 CDT EcoFlex. Ну и для Renault все коды двигателей для каких автомобилей в описании к этому набору под видео. Либо же заходим на сайт, это вся информация в свободном доступе. Ну а заказать такой класснейший набор, конечно, можете где? На Safari 24 Buy. Ссылка на сайт в шапке профиля. Удачных вам покупок!